Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Боже, милости будем я грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесному, Утешителю души истины, и же везде сый вся исполняй, сокровища благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очистины от всякие скверны, и спаси, блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, Святый, посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Восставши от сна преподаем Ти, блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, сильне, свят, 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 еси Боже Богородицу, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, от одра и сна воздвигал мя еси, Господи, ум мой просвети и сердце, и усне мое отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице, свят, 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 еси Боже Богородицу, помилуй нас, и ныне и присно, и во веки веков. Внезапно судья придет, и кое-гожда деяния обнажатся, но страхом зовем в полуночи, свят, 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 еси Боже Богородицу, помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. От сна восстав, благодарю Тебя, Святая Троица, яко многие ради Твоей благости и долготерпения не прогневался еси на мя, ленивого и грешного ниже погубил мя еси, со беззакониями моими, но человеколюбство, еси обычный и в нечаянии лежащего, воздвигал мя еси, во еже утренивайте и славословите державу Твою, и ныне просвети мои очи мысленные, отверзи моя уста, поучайся словесем Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тебя во исповедание сердечным, и воспевайте все святое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велице милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омы мя от беззакония моего и от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое, а знаю, грех мой предо мной есть выну. Тебе единому согреших и лукаво пред Тобою сотворив. Яко да оправдишься во славе всех Твоих и победишь внегда судить идти. Себо беззаконие зачат, еси ми во гресих родимя мати моя, себо истину возлюбил, еси безвестное и тайное премудрости Твоей. Явил ми еси, окропиши мя и сопом я очишуся, омыши мя и паче снегу белюся, слуху моем даси радость и веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твое от грех моих и вся беззаконие мое очисти, сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего Святаго, не от имя отмени, воздашь мне радость спасения Твоего и Духом Владычьим утверди мя, научу беззаконные путем Твоим нечестиве к Тебе обратятся, избави мя от кровей Божия, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, усне мои отверзиши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы,
дал бы их убо все сожжения неблаговолишие. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно. Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские. Тогда благоволишь их в жертву правды возношение, и все сожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога, истина от Бога истина, рожденно, несотворенно, единосущно Отцу им же вся быша, нас ради человека и нашего ради спасения, сшедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии Девы, и вочеловечшегося, распятого же заны при Понтийском Пилате, и страдавший погребенно, и воскресшего в третий день по Описаниям, и восшедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славой судите, живым и мертвым Его же царствию не будет конца. И в Духа Святаго, Господа Животворящего, и же от Отца Исходящего, и же со Отцем и Сыном споклоняемо и славимо, глаголовшего пророки, во едину святую соборную и апостольскую церковь исповеду едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти мя грешного, яко николи же сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да не осужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна восстав полуночную песнь приношу Ти, спаси и преподаю вопию Ти, не дашь мне уснуть во греховней смерти, но ущедри мя, распныся волею, и лежащего мя в бленности ускорив восстави, и спаси мя в предстоянии молитве, и по сне ночнем воссияй мя день безгрешен, Христе Боже, и спаси мя». К Тебе, Владыка, человеколюбче, от сна восстав прибегаю, и на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избавь меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня, и видев царство Твое вечное, Ты бо еси Бог. Ты, во еси мой сотворитель, и всякому благу промысленник и податель. От Тебе же все упование мы, и Тебе славу воссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многою Твоей благостью, великими щедротами Твоими, дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время ночи сей без напасти прийти, от всякого зла противно, Ты сам, Владыка, всяческих творчеств подобиме, истинным Твоим светом и просвещенным сердцем, творите волю Твою ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий сил, и всякие плоти, вышних, живой и насмиренной, презирая сердца же и утробы испытуяй, и сокровенное человеков яви предведы, безначальной пресносущной свете, у него же несть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю прими моление наше, я же настоящее время на множество твоих щедрот дерзающее, от скверных тебе у стен творим, и остави нам прегрешение наше, я же делом и словом, и мыслью, ведением или неведением, согрешенное нами, и очистенный от всякие скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью всю настоящего жития ночь прийти, ожидающим пришествия светлого явленного дней, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славой судя всех придет, кому жды отдать по делам Его, да не падший и обленившийся, но бодрствующий и воздвижений, деланий обрящимся готови, в радость и божествен чертог славы Его совнитием, иди же празднующий глаз непрестанный и неизреченная сладость зрящих Твоего лица, доброту неизреченную.
Ты бо есть истинный свет, просвещая и освещая всяческое, и тебя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тебя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящего присно с нами великое же и неисследованное, славное же и ужасное, их же не из числа подавшего нам сон во упокоении немощи нашей и ослабление трудов многотрудной плоти. Благодарим Тебя, яко не погубил есть нас со беззакониями нашими, но человеколюбствовало есть и обычно и нечаянно лежащее, но и воздвигал есть и во еже славословите державу Твою, тем же молим безмерную Твою благость. Просвети наши мысли, о часа и ум наш, от тяжкого сна ленности восстави. Отверзи наши уста и исполни я Твоего хваления. Я, когда возможен, не поколеблемо пети же и исповедайтесь о Тебе во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу, соединородным Твоим Сыном и всесвятым и благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тебя, уму и благодати, ступайте правыми наставь путем Христовых заповедей, бдите к песне укрепи, уныние сон отгоняющий, связно пленицами грехопадений, мольбами Твоими разреши, Богу невеста, в ночь имей во дни сохраняй, борющих враг избавляющими, жизнодателя Бога родшего умерщвленными страстями оживи. Я же свет не вечерний родшая душу мою ослепшую просвети. О, дивная владычная палата, дом Духа Божественный мене сотвори, врача родшего врачу души моей многолетной страсти, волнующейся житейскую бурю, костезьми покаяния направи. Избави меня огня вечнующего и червя же злака и тартара, дай меня не явиши бесу в радование, и же многим грехом повинника, но воссотвори меня, обетшавшего нечувственными, при непорочное согрешений, странно муки всякие покажи мне, и всех владыка умоли, небесными улучите веселье со всеми святыми сподобий, Пресвятая Дева, услыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам, пречистой души моей, скверну очищающей, стенание от сердца приношу Ти, непрестанно усердствую, Владычица, молебную службу мою прими и Богу благоутробному принеси, превыше ангел, мирскаго мя превыше слития сотвори, светоносная синь небесная, духовную благодать во мне направи, руце воздею сне к похвалению, оскверненные скверную, всенепорочное, душатленных мя пакости избави, Христа прилежно умоляющий ему же честь и поклонение, подобает ныне присно и во веки веков. Аминь. Много милости, о все милости, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви сшил, и воплотился есть, и я, когда спасеши всех, и паки спаси, спаси мя, по благодати молю тебя, аще бо отдел спасеши мя, не се благодать и дар, но долг паче, ей многие в щедротах и неизреченные в милости, веруя бо, мя прекал есть, о Христе мой жив будет, и не узрит смерть вовеки, аще уба вера, я же тебя спасает отчаянная, все веруя спаси мя, яко Бог мой есть и ты, и Создатель, веры же вместо дел да вмениться мне, Боже мой, не обрящеши, бо дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя тогда давлеет вместо всех, тогда отвечает, тогда оправдит мя, тогда покажет мне причастника славы Твоей вечные, да не уба похитит мя сатана и похвалится в слове, еж отторгнуть имя от Твоей руки и ограды, но или хочу спаси мя, или не хочу, Христе спаси мой, предвори, скоро погибох, Ты бо есть Бог мой, чрево матери моей, сподобь мя, Господи, ныне возлюбите Тебя, яко же возлюбих иногда той сам грех, и паки поработать Тебе без ленности точно, яко же поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработать Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый ангел, предстоя каяние моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешного, ниже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому, демону обладать мною насильство смертного сего телесея.
укрепи бедствующую худую мою руку и настави меня на путь спасения. Ей, святый ангеле Божий, хранителю, покровителю, окаянные моей души и тела, вся мне прости еликим тебя оскорбих во все дни живота моего, и аще, что согреших, пришедшую ночью, покрой меня настоящий день и сохрани меня от всякого искушения противного. Да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молись за меня ко Господу, да утвердит меня в страсти своем и достойно покажет мне раба своей благости. Аминь. Пресвятая Владычица моя Богородица, святыми Твоими всесильными, мольбами отжени от меня смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверная лукавая хульная помышление. От окаянного моего сердца и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есим и окаянен, и избави меня от многих лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий злых освободи меня, яко благословенно есть от всех родов, и славится пречестно имя Твое во веки веков. Аминь. Моли Бога мне, святый угодничий Божий, имя. Я казу усердно к Тебе прибегаю, скорому помощнику и молитвеннику от души моей. Богородица Дева, радуйся, благодатна Мария, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победа на сопротивное даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительством. Спаси, Господи, помилуй Отца моего духовного, родителей моих, имя, сродников, имена, начальников, наставников, благодетелей, имена, и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших, раб Твоих, родителей моих, имена, сродников, благодетелей, имена, и всех православных христиан, и прости им все согрешения, вольные и невольные, и даруй им Царствие Небесное. Помяни, Господи, Иисусе Христе Боже наш, милость и щедрота Твоя от века сущая, их же ради вочеловечился еси, и распятие, и смерть, спасение ради, право в Тебя верующих претерпеть и изволил еси, и воскрес из мертвых вознеслся еси на небеса, и сидишь одесную Бога в Отца, и презираешь на смиренные мольбы всем сердцем призывающих Тебя. Преклони ухо Твое, услыши смиренное моление мене, непотребного раба Твоего, в воне благоухания духовного, Тебе за вся люди Твоя приносящего, и в первых помяни Церковь Твою святую, соборную и апостольскую, южеснов дел еси, честную Твоею кровью, и утверди, и укрепи, и расшири, умножи, умери, и непреборимо адовы. Мии враты во веки сохрани, раздирание церкви утеши, шатание языческое угаси, и ересей восстание скоро разори и искорени, и в ничтоже силы святаго Твоего Духа обрати. Спаси, Господи, помилуй богохранимую страну нашу, власти и воинство ей да тихо и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Спаси, Господи, помилуй великого господина и отца нашего, святейшего патриарха Кирилла, преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, и ережи, и диаконы, и весь причет церковный, я же поставил есть пасти словесное Твое стадо, и молитвами их помилуй, спаси мя грешного. Спаси, Господи, помилуй отца моего духовного, имя. И святыми Его молитвами прости мое согрешение. Спаси, Господи, помилуй родителей моя имена, братью и сестры, и сродники моя по плоти, и вся ближняя рода моего, и други, и даруй мирно Твоя премирная благая. Спаси, Господи, помилуй старцы юные, нищие и сироты, и вдовицы, и сущие в болезни, и в печалях, бедах же и скорбях, обстояниях и пленениях, темницах же и заточениях, изряднее же в гонениях,
Тебе ради веры православные, от язык безбожных, от отступников и от еретиков, сущие рабы Твоя, и помяни я, посети, укрепи, утеши и вскоре силу Твоею, о славу, свободу и избавы им подашь. Спаси, Господи, помилуй, посланные в службу путешествующие, отцы и братью нашу, и вся православные христианы. Спаси, Господи, помилуй, их же с безумием моим соблазни их, и от пути спасительного отврати их, к делам злым неподобным приведох, божественным Твоим промыслом к пути спасения паки возврати. Спаси, Господи, помилуй, ненавидящие и обидящие мя, и творящие мя напасти, не остави их погибнуть имя не ради грешного. Отступившие от православной веры погибельными ересьми, ослепленные светом Твоего познания, просвети и святи Твои апостольские и соборные церкви, причти. Помяни, Господи, от жития сего отшедшие святейшие патриархи, преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, во ересим же и притче церковним, и монашестем чини Тебе послужившие, и в вечных Твоих селениях со святыми упокой. Помяни, Господь, души усопших, раб Твоих, родителей моих, имена и всех сродников по плоти, и прости их вся согрешение, вольное и невольное, даруй им царствие и причастие вечных Твоих благих и Твоей бесконечной и блаженной жизни наслаждение. Помяни, Господи, вся надежде воскресения и жизни вечной усопшие отцы и братью нашу, и сестры сдележащие, и повсюду православные христианы, и со святыми Твоими, иди же посещает свет лица Твоего, всели и нас помилуй, яко благ и человеколюбец. Аминь. Подашь, Господи, оставление грехов всем прежде отшедшим верен и надежде воскресения отцам, братьям и сестрам нашим, и сотвори им вечную память. Подашь, Господи, оставление грехов всем прежде отшедшим в вере и надежде воскресения отцам, братьям и сестрам нашим, и сотвори им вечную память. Подашь, Господи, оставление грехов всем прежде отшедшим в вере и надежде в воскресение отцам, братьям и сестрам нашим, и сотвори им вечную память. Достойно есть, яко воистину блажить Тебя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова, родшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Господи, дай мне с душевным спокойствием встретить все, что принесет мне наступающий день. Дай мне всецело предаться воле Твоей святой. На всякий час сего дня во всем наставь и поддержи меня, какие бы я ни получал известия в течение дня, научи меня принять их со спокойной душой и твердым убеждением, что на все святая воля Твоя. Во всех словах и делах моих руководи моими мыслями и чувствами. Во всех непредвиденных случаях не дай мне забыть, что все ниспослано Тобой. Научи меня прямо и разумно действовать с каждым членом семьи моей, никого не смущая и не огорчая. Господи, дай мне силу перенести утомление наступающего дня и все события в течение дня. Руководи моей волею и научи меня молиться, верить, надеяться, терпеть, прощать и любить. Аминь.